Зеленський везе якийсь план Трампові? Пророботали проработали варіантах закінч... війни методом розгрома російської армії. Цей план запущений. Завтра США зроблять важливе оголошення щодо постачання озброєння в Україні. Я вам скажу та воєнну терміну. Видамо. Вітаю, друзі! Ви на Ютуб каналі Кутнова і я рада вітати сьогодні свого співрозмовника військового аналітика, а також офіцер артилерійської розвідки у запасі з позивним Арті Грін. Арті, рада вітати вас у нашому ефірі. Добрий день, взаємо. Арті, давайте розпочнемо з того, що відбувається. Ну знову заяви ми чуємо від Дональда Трампа. Він на фоні завершення війни в газі, як він про це сказав, що тепер візьметься за Україну і каже, що слід покінчити із Росією. І після цього ми знаємо, що їде Володимир Зеленський до нього у п'ятницю. У них буде особиста зустріч, і говоритимуть вони зокрема про те, що як протистояти Російській Федерації, що робити далі, і повідомляти, що можливо буде серед обговорення і тема томагавк. Как вы вважаєте, есть, Зеленский, вы за якийсь план Трампа про что тогда могут домовитися? Ну, у Трампа э, закончилось терпение. Э, скажем так, военные э, проработали варианты окончания войны методом разгрома российской армии на территории Украины? Этот план запущен, вот как я понимаю ситуацию и у путина сейчас предложит его остановить или он будет запущен и реализован отсюда и риторика трампа была о том что там, и война закончится там где началась там, и, и все такое я вам скажу та, военную тайну выдам когда трамп пришел э, в белый дом там, э, члены его команды причем с двух сторон там в том числе со мной связывались там выясняли а сколько украина продержится на самом деле там не то что я, там ля-ля в эфире а вот как я думаю на самом деле. Потому что это могут быть разные вещи, то есть я могу быть пропагандистом и говорить на черное-белое, придумать какие-то аргументы, там, и вот со мной связались, причем с двух независимых сторон, и поинтересовались моим э, мнением. Но ну, я честно им поделился. Вот. То есть тогда их волновало одно, дотянет ли Украина вообще, пока Трамп сможет э, до чего-то порешать, и как бы, насколько уверенность... Путина в том, что он дожмет, реально. Но сейчас они уже все знают. Мало того, что знают все, еще и знают, как, как это все закончить. Я имею в виду военным путем. Если Путин не пойдет на э, предложение Трампа. То есть на самом деле это предложение Трампа. Пусть Трамп это не озвучивает как план Трампа, потому что самому Путину будет некошерно принимать план Трампа. Ему нужно как-то это в другой антураж засунуть. Но тем не менее, вот из того, что я вижу сейчас, это э, американские генералы все посчитали, все разработали, все в наличии, все передадим. Э, вот эти вот томогавки, которые звучат, на самом деле это абсолютно вспомогательный компонент, и без, и без него можно обойтись, эти задачи могут выполнить из штормшедл, и еще что-то. Ну, в данном случае это может быть даже уступка Путину, но не дадим томогавки, ладно. Всего остального совершенно точно хватит для выполнения этой задачи. А вот э, дальние, как бы, по дальним позициям лупанут не Shadow, а там э, долгожданные нами немецкие, как они, Таурс, ну или вот. это И то это как бы не главный компонент. Главный компонент это то, что происходит в оперативных тулах. если говорить о Южном театре военных действий, то там глубина всего 300 километров. Поэтому оружие больше 300 километров, если как бы, планировать задачи по разгрому российских войск на Южном ТВД, больше 300 километров и не нужно. Ну, плюс, чтобы не из переднего края э, делать пуски там еще, ну, пусть 400. Вот, это максимум. Больше не нужно. Не чтобы мост развалить, не чтобы все ПВО подавить, не чтобы потом после подавления ПВО пустить туда авиацию с такими уже более дешевыми, но, то, но высокоточными средствами поражения. То есть совершенно точно российская армия будет разгромлена на юге, если так решит Трамп. И насколько я понимаю, он так уже решил, что или Путин заканчивает на тех условиях, которые ему предложили, или так будет. И насколько я знаю про Трампа, от людей, которые его знают не понаслышке, этот человек никогда не блефует. Я думаю, что ФСБ об этом знает и доложили своему шефу. Вот. То есть Трамп никогда не блефует, он всегда предлагает как бы, два варианта, оба из которых реалистичны. Первый вариант, как бы, если человек соглашается, и второй вариант, если как бы, не соглашается. Значит, значит, второй вариант. И это не блеф. Поэтому я думаю, что если Путин совсем не выжил из ума, то где-то там уже пора заканчивать. Марті, чи лєте, я розумію, тобто то військовим шляхом найближчим часом можна розгромити зокрема армію Російської Федерації на Півдні. Тобто не просто так європарламент ухвалював резолюцію про підтримку заходу нанесення ударів в глиб Російської Федерації. Не просто так про томагавки говорять, не просто так, а ми показали ось цю пускову установку томагавків. Також не просто так е тоді виходить і в Криму діють наразі, вибивають протиповітряну оборону очі. против обороны в Крыму, а наши спецслужбы. Это же элементы этого диплома? Ну да. Ну, как бы Запад наконец консолидировался, согласовал как бы, общий проект, скажем так, договора о прекращении огня, согласовал его там, и Европа, и Зеленский. Вот это была, по-моему, самая сложная для Трампа история. И потом уже согласованный со всеми пакет лег на стол. Об этом не озвучивают, иначе это будет выглядеть как ультиматум, а Путин ну, не, не кошерно а как бы на, идти на ультиматумы. То есть это будет представлена, как договоренность, которая достигла ну, это вот за столом там еще. И Эрдоган что-то подсказал, там, ну, короче, Эрдогана, по-моему, вплели туда там по желанию Путина. Чтобы вот видела, как вот Трамп, говорил, что, э, Трамп говорил, что Эрдоган может допомогти тут. Может, а может не Ну, Грубо говоря, вообще вплетание Эрдогана создает некий такой, не то, что Путин капитулирует перед э, ультиматумом Запада, а создаст некие элементы международного компромисса с медиатором который не нашим не вашим ну типа Эрдогана там, ну или там какой-нибудь принц Сау... Бин Сауд или какой-то я уже не помню или еще что нибудь такое то есть это дает антураж что как бы Путин международный игрок и, и, поэтому... и поэтому его там всемирно миром убеждали там, и согласовывали и все такое ну Ну то есть, а Трампу все одно, пусть хоть хоч чорта пригласить, кика разім, Главное, головне, щоб підписав то що то, что вони то, что на роботу Арті. Ви кажете про те, що так розгром Російської Федерації розпочнеться на півдні. Ну тобто, а коли ми кажемо, ну тобто, міста, зокрема, з яких який напрямок може бути один із напрямків удару тоді чи я? Но я думаю, что она То есть я ж не допущен к да этим -да -да. всем переговорам. Я такой просто просто знаю хорошо эту войну, как она устроена и где у них слабое место. Такая возможность была всегда, такая возможность была там с 2022 -го года, но дело в том, что в нас и Запад не верил тогда. И вообще Байден себя вел как-то очень, очень странно то есть помните там сколько разговоров было чтобы нам там самолеты дать а до самолетов там еще что-то дать а немцы сначала вообще нам каски дали там и то не довезли 5 тысяч. вот то есть помощь была какая-то очень странная там, только прибалты -то и скандинавы как бы начали э, в этом плане честно войну потому что никто не ожидал что украина так сможет я извиняюсь меня немножко этот вирус поймал поэтому буду так вот, а, ну то есть, она как-то так, возможность такая была всегда на самом деле. То есть это оружие не сделали за эти четыре года, оно как лежало на складах э, в Штатах, так или и сейчас лежит. А, Трамп такого стаканил кто за него платить будет. А, и как по мне совершенно честно, что этим занялись те люди, которые накачали Россию нефтедолларами. а это Европейский Союз. В первую очередь. Вот, поэтому, ну, и как бы накачав э, деньгами Россию, Россию понесло там э, высшие материи, там эти все Великоруссии там, и прочие имперские забубоны. Вот, то есть э, Европа абсолютно без, без, как это правильно сказать, безответственно, что ли, себя повела. То есть она создала этого монстра, поэтому, как бы, чтобы с ним справиться или там как бы приземлить, она же платить и должна. Это чисто по-экономически и по-честному. Ну, вот Трамп вот этот вопрос пришел. И насколько я вижу, как бы, ну, там уже все согласовано, ну, и теперь время за Владимиром. Владимир тянул, потому что понимал, что еще у него же тоже разведки есть, то есть он в курсе, что куда едет, что готовится к отъезду. Там, как бы в России разведка таки существует там не всех этих э, забыл как его, чапманов поймали и он прекрасно видит ну что-то даже из космоса то есть он прекрасно понимает э, перспективу и вот как по мне ему пора соглашаться иначе иначе в следующий раз э, ситуация действительно на поле боя будет совсем, совсем другая и в этом случае ему придется соглашаться но условия на которые ему придется идти, будет для него гораздо хуже. Для него с точки зрения перспектив сохранения своего тропа. А сейчас у него есть возможность, Трамп он готов подыграть, там, что он там, великий, там и все дела. И это под, не, не под международным давлением, а потому что он там выполнил там, какие-то свои цели. Там, ну, ради бога, все, что хочешь, любые капризы. Но вот эти вот пункты соблюдаю. А остальные там, рассказывай своим, как Відомо, що Уітков так поїде туди, і Пісков сказав: Ми вітаємо. Він гарний переговорник і взагалі вітаємо ініціативу Сполучених Штатів Америки і Дональда Трампа щодо мирного врегулювання ну власне не те саме і раніше говорили. Все ж таки, ну ось ця риторика. Ну вони обережно висловлюються щодо Трампа, самого так і США все на європейців. Тут якби ну такі. негатив посылает. Ну, то есть это про что свидетельствует? Про то, что они замыслились тоді действительно, что им передали, и они сейчас как раз думают, что делать дальше? Да я думаю, они уже все там позиции уже определили, да, и теперь речь идет о том, что да-да, нет-нет. Но единственное там нюансы, дело в том, что Лыдков уже не будет там согласовывать там линии разграничения что кому чего отдает он в этих делах путается там он скорее по другим вопросам по экономическим потому что у путина выход из войны вызывает серьезные э, сложности и экономического характера и социального характера и его интересует как бы как одни из условий выхода из войны э, гарантии того что ему дадут возможность э, поправить там внутреннюю социалку которая может его смести страны если там начнутся какие-то дела. То есть э, есть э, что обсуждать и Витков, который не в зуб копытом по военным делам, да и с географией, походу, он не очень. Э, поэтому, ну, есть вещи, в которых <coughs> он серьезный Копенгаген. Вот. Я думаю, Витков поэтому, потому что, как бы, это, по крайней мере, как по мнению Трампа, да и вообще на самом деле это так. То есть экономика – причина начала войн и экономика – мотив их окончания. Поэтому вот э -э -э -э, экономический вопрос он там будет решать. Но все это ну, как-то нужно еще и с границами порешать, и с компенсациями, и кто будет за что платить, и кто будет что восстанавливать. А вот это вот чтобы под корень разбомбили это это нам не надо можете забрать да нет спасибо себе оставьте ну то есть хотя на словах будет там какие-то другие реплики звучать ну в общем посмотрим но я к чему момент сейчас следующий или будет подписано какое-то соглашение прекращения огня ну, или не подписано, а согласовано там каким-то образом. Там, вот, допустим, между Израилем и Хамасом подписали там вообще третьи люди между собой что-то. Вот. Потому что что Хамас, что Израиль, их просто за один стол не посадишь. Они там увидят друг друга голыми руками. <coughs> Но кому-то надо. И поэтому там вот такой собрали и Эрдоган, надо куча, там, и Катар, там, и еще я забыл кто, и Египет. Ну и Трамп, куда же без него. Вот. И и тут, наверное, кто-то тоже подпишет, если что. Потому что Зеленского с Путиным тоже, наверное, сложно будет посадить за один стол. Ну, поэтому, не знаю, там... Армения с Албанией подпишет там, за нас, и все, да. что-нибудь. Вот. Но все скажут, что вот, вот это вот, теперь, если это кто-то нарушит, то тут наступают последствия, которые и называются Гарантией безопасности. артемий вот, Просто і політики наші, дивіться, про що починають говорити. Юлія Тимошенко зробила заяву про те, що завершення війни не за горами. Бужанський сказав, що має надію, що до кінця листопада буде завершення бойових дій, тобто вони теж можуть про щось здогадуватися або знати. То я думаю, даже не здогадуватися. Я вам напомню, Юлия Владимировна, с кем кокетничала, когда издевалась. О, еще ну, и Гончаренко долучился, перепрошу, и каже, кинец войны действительно на горизонте. Ну, есть, они каждый по-своему. Да, да. Ну, я к тому же хотел напомнить, Тимошенко там с кем дружила, кокетничала когда-то там. Так что у нее могут быть надежные источники информации, потому что вопрос войны и мира сейчас у Путина на столе. То есть, если он говорит «да», значит, война закончилась. Если он говорит «нет, повоюем», значит, начнется операция по <coughs> разгрому российской армии. Вот. Ну, сразу, не с понедельника, а где-то на это уйдет пару месяцев. Но, в принципе, подготовка к этому событию уже идет. Чтобы никаких иллюзий у Путина не было, что может опять передумает. Еще пару недель дадут. Уже не дадут. Все, запущен таймер. Дивіться, але окрім далекобійної зброї, ви сказали, що треба багато ще дуже чого, так. І от, зокрема, коли ми кажемо про літаки, і також, знову ж таки, ракети до них, тому що ну, тут авіаційна складова, як безперечно, яка одна із пріоритетних. Ну тобто, тому що щодо шведських грібенів, так, наш заступник міністра оборони говорив про те, що ми вже їх маємо, а в Швеції спростували сказали, що лише ведуться перемовини. ну, тобто, це такий якийсь туман війни. Ну, розумієте, самоліт це платформа, яка ціпляється ружь. То есть самое главное, что у нас есть F-16 ну, в достаточных количествах для того, чтобы решить эту задачу на юге. Ну, можно еще добавить, там еще миражей добавить. Мало того, у нас достаточно пилотов, которых можно посадить за эти самолеты. Именно это было как бы крайним вопросом. Да, далекобойность, я повторюсь, для, допустим, разговора на российской армии на юге, далекобойность больше 400 километров в принципе не нужна. Вот. А вот это вот, что дальше летает, это могут быть вспомогательные удары. Ну, допустим, по Елабуге, которые там выпускают шахеды, чтобы они как бы пореже залетали в Украину и в Польшу, в по слову. Вот, ну, к примеру. Но это такая абсолютно вспомогательная цель, которая на самом деле не повлияет на ход событий, просто как бы будет меньше беспокойства доставлять там какой-то время. И пока все и так не закончится. Вот. Поэтому тамагавки и вообще такое далекобойное и в этой кампании вообще не имеет никакого значения. А тактика, ну вот тактика натовская: там, убить все, что сопротивляется и пойти собрать трофей. Вот такая возможность есть и оружие такого достаточно для того, чтобы украинская армия провела такого рода операцию на южном ТВД, потому что спрятаться там нет, вот просто нет. Ну, вот, ну как-то так. Но вопрос был только в количестве и в комплекте вооружений, которые необходимы для выполнения этой задачи. Вот американские генералы посчитали, ну, не только генерала. Посчитали, прикинули, положили на стол Трампу. Трамп сказал, окей, точно сработает. Сказали, 100%. 150. Он говорит, окей. И вот с этим предложением он уже пошел к товарищу Путину. Ну, вот, вот, Как-то так, да. То есть, пока он не был уверен, что это реализуемо, он никаких особых предложений не делал. А сейчас, судя по всему, сделал. Но это стиль Трампа. Вот, вот он именно так ведет дело. Он не блефует никогда. Дивіться, Ким чи є інформація про те, що Кимчинин тепер хоче домовлятися із Трампом. Мовляв, Путін не так розраховується, як треба було і за поставки озброєння, а також за людей. Ну, тобто, в цьому контексті, тут Путін з кимось лишиться з якоюсь підтримкою, тому що якщо й Кимчинин вже хоче говорити із Трампом, то ну, тоді залишається питання за Китаєм і за сі, чи домовляться сі із Трампом в цьому контексті. Ну тобто, Путін вони вони, вони можуть кинути тоді Путіна. Да каждый решает свои проблемы, в том числе и Ким Чен Вот. Он, правда, так наименее адекватным смотрится в этой тройке диктаторов, но тем не менее. То есть Ким, ну, у него, да какие у него там проблемы? То есть его власть абсолютно, и, и он вообще не беспокоится о своем троне. Вот кто-кто, а он нет. Он привел, ну не он, точнее, а его еще там папа и дедушка привели страну в такое состояние, что ему беспокоиться так особо не о чем. Там у него никакой революционной ситуации не будет. Единственное, что он как бы огородился, чтобы к нему там не полезли, и там, скажем так, его принудительно не, как это сказать, декоммунизировали. Вот. Ну, посмотрим. Поэтому он и угрожает там, ракетами, не трогайте меня, а то я тут э, начну ядерными бомбами швыряться. То есть ему эта бомба была нужна, понимая, что, в принципе, как военная сила Северная Корея – это ничто. То есть, а, а вот э, как бы при наличии ядерной бомбы – это фактор сдерживания, действительно. Вот. И для Южной Кореи, потому что там же их же родственники, там, э, буквально двумя, двумя поколениями разрыв – через через вот этот железный забор. Эти тут президентов своих сажают в тюрьму, у них национальная традиция. У них практически нет президента, которого или не убили, или не посадили в тюрьму. А, а и тут вот Северная Корея, там, где наследный трон, там третий наследник уже, там, Ким третий. Ну, то есть, при, при этом это одна нация. Говорящая на одном языке, имеющая общую культуру. То есть там такая вот история. <свят> Но Трамп ведет себя адекватно в том плане, что, в принципе, мы вас не трогаем. Вон, э, эти монархи Персидского залива, вообще наши друзья. Но у них ничем не лучше, чем у вас. Вот. Поэтому мы вас не трогаем, вас не трогаем. Ну, то есть никаких у нас планов там, прийти там, и заставить вас жить хорошо там, э, у нас нет. На самом деле Америка обожглась такими э, творческими планами, видите, и в Ираке, и в Афганистане. Вот. Э, то есть не, демократию не, нельзя привести, посадить и вырастить. не работает. Так же, как и коммунизм не работает в том же Афганистане, да, там Советский Союз 10 лет там, там. Вот. Э, работают другие инструменты, другие социальные явления там, и прочее. То есть Трамп в этом плане прагматичен. Слушай, Ким, мы тебя не собираемся, вот живешь, живи. Там, твое стадо устраивает такая схема. Ну и отлично. Там кто-то убежал к нам, мы его, естественно, тебе не отдадим, потому что ну, человек как бы не хочет жить таком, вот, как у тебя. То же самое с Лукашенко, видите. Э -э -э -э. То есть Трамп в этом абсолютно искренен. То есть я не представляю для вас угрозу. Вот. Но и как бы не смогу, не могу вам на съедение отдать людей, которые с вами жить не хотят. Вот если бы Украина не сопротивлялась, вы ее там взяли там, на раз-два, но мы повозмущались, потому что ну, положено так, иначе электорат uh -huh. не поймет наш... Вот. Ну, как бы так получилось. Они не захотели себя защищать. А если они вот так вот бьются, то, то, то я не могу им не помочь, потому что меня мои не поймут э -э, избиратели. Меня там республиканцы поймают и в коридоре где-нибудь конгресса отлупят, если я тут э -э, не буду помогать. Вот. То есть, э -э, ну, он разговаривает примерно так. Э -э -э, Та -а поэтому... Тому я думаю, що достигает результату. Так а дивіться: а те, що відбувається на території Європи, ну тобто так, ось ці провокації Російської Федерації, ну тобто, це якісь останні потуги, чи як? Чи це тут про те, що у Російської Федерації є спроможність якісь тут відкривати фронтинові? Ну, це ще такі останні вистріли э, гібридної війни? Там же этот Герасимов то идеолог именно гибридной войны. Ну и как бы, ну, и Путин как ФСБшник то же самое. Вот. То есть непрямые действия. Ну, мне сложно сказать. Мало того, я вполне допускаю, что какие-то из случаев были чисто случайностью. То есть, когда там проявляют активность, просто летают, там, ну, чтобы попугать, а залетают иногда и случайно. Вот, ну вот я тут буквально вспомнил недавно, у меня был родственник один, который, ну когда мы встретились, Еще это еще в 80-х годах, что называется, за рюмкой чая рассказывал, как его подчиненные, там, ну не его подчиненные, а советские моряки случайно в Швецию заплыли. Там, и их там, во-первых, его, его, ему поручили разобраться, как это получилось, и он этим делом разбирался. То есть мы ну, не хотели там Советский Союз и Брежнев лично там Шведов. Но вот эти вот балбесы умудрились туда заплыть. Ну, свет, естественно, измену сели, там все дела. Вот. Но э, такие случаи тоже бывают. То есть, э, и какие из этих случаев реальная случайность, потому что когда начинают воздух поднимать кучу самолетов, да еще при этом глушить навигацию, ну, поверьте мне, там половина самолетов еще заблудится самолет. Поэтому правильно говорят э, там, некоторые трезвые головы, ну, что не, если самолет залетел, там, ты это видишь по радару, еще не повод его сбивать, он уже заблудился. То есть это, это действительно возможно. Э, особенно в условиях, когда все привыкли пользоваться так сказать, навигацией, эта навигация, мягко говоря, не всегда работает. Я тут тоже иногда вот иду по морю и смотрю, что я, я что-то тут не тут иду. Я уже я плыву на яхте по Ливану. По навигационным моим данным, я плыву где-то там в районе Берута, по суше, на Ягь. Ну, такие хохмы вот сейчас есть, да, в связи с тем, что все разбаловались, пользуются навигацией, а навигацию научились портить. Поэтому, там, где была провокация, где не была провокация, не знаю. Но то, что Россия там провоцирует, то есть гибридная война – это их изобретение. И... І розробка і якби научне прямо у них там трудив на там ділі, герасимов там доктор наук по цій те часті. Ну роботи гібридна артівіться. Поки ми з вами спілкуємося, з'являються свіжі новини. І зокрема, постійний представник США при НАТО Метью Вітакар заявив, що завтра США зроблять важливе оголошення щодо постачання озброєння. Украине анонсуется. Ну, то есть, про что можно сказать в самом контексте, о чем мы говорили там. Ну, не знаю, я тут кое-что знаю, но как бы я, естественно, не могу этим делом располагать. Но э, обратите внимание, администрация Трампа не очень любит говорить о том, что она поставляет. Но она поставляет. То есть при Байдене было все по-другому. Там каждую поставку говорили, вот мы, значит, думаем о том, чтобы поставить. Вот мы сейчас вот начинаем готовиться к тому, чтобы поставить. Вот мы уже начинаем красить то, что плохо покрашено, чтобы доставить. Вот мы начинаем смазывать, а вот, вот, ну и так далее. Год рассказывает о том, что они поставляют, как с F-16, да, а потом выясняется, что пилоты не готовы, то есть поставить-то пожалуйста, ну как бы сажают некого там. Ну, а у Трампа все происходит по-другому. -по вдруг оно у нас появляется и все, и никто не говорит о том когда, чего то есть у Трампа нет традиции как бы, шумить, ну, как бы создавать шум по этому поводу и на самом деле вот это вот заявление это, ну, это что-то новенькое то есть видимо заявление будет и сейчас Владимиру позвонят и спросят что говорить, что даем тамагавки или не даем тамагавки вот как скажешь, так и сделаем но если не даем, то значит ты подписываешь то, что у тебя на столе Вот какой-то такой диалог сейчас. Я вам скажу, да, дадим там. Ну, нам на самом деле там больше полсотни добагавков не надо там, для тех задач, которые нужно решить именно на стратегической глубине. А остальное нам надо уже там с другими дальностями. Арті, подивимося, завтра вже скоро так настане. Подивимося, що скажуть Сполучених Штатах Америки. Подивимося, як будуть розвиватися тут події. Обов'язково проаналізуємо із вами у спільних ефірах, адже ми зустрічаємось часто і за що вам безмежна подяка. І давайте звернемось до глядачів. Друзі, традиційно вас закличу підписатися на Ютуб канал Кутнова та обов'язково поширити це відео. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічі. Арті, буду вас чекати. Ще дякую.